честно говоря. Ну, началось все не очень, а продолжилось очень, когда дождик пошел, очень замечательно. Вторая половина вообще просто шикарно Да. прошла. Да, ну, впечатление есть, то есть все отлично, все нормально. Может быть, еще как-нибудь созреем, да, на это дело. Хотелось бы зимой еще попробовать. А, белая грязь, да. Белая грязь, да. Надо, да, белая грязь. Так что, ну что, в общем-то, все, что достаточно.